Здравствуйте, меня зовут Валерия. Я являюсь менеджером Запад Авто. Сегодня мы посмотрим, как произвести замену подшипников генератора путем его полной разборки. Снимаем генератор. Приступаем к разбору. В процессе разбора генератора мастер проверяет состояние всех комплектующих. Помимо износа подшипников, главная проблема обращения клиента в сервис, мастер видит износ щеток в регуляторе. Они почти закончились. Выпаиваем регулятор и выпрессовываем подшипники. Подбираем новые запчасти. В регулятор напряжения впаиваем новые щетки и запрессовываем подшипники. Проверяем на стенде и устанавливаем на машину. После установки на машину проверяем зарядку генератора. Машина готова.